А за статистикою Міністерства охорони здоров'я в Україні кожна друга жінка народжує у парі з партнером з чоловіком. Натомість противники ось такого таких пологів стверджують, що народжувати це суто жіноча справа, і чоловікові зовсім не місце поруч із дружиною. Що ж таке партнерські пологи про їх переваги і недоліки. Ми сьогодні говоримо з інструктором з підготовки до пологів, перинатальним психологом Катериною Холодняк. Доброго Здравствуйте. ранку. Здравствуйте. Катерина, расскажите, что же такое партнерские пологи и кто может быть партнером? Угу. А, партнерские роды – это роды, когда кроме а, врача, кроме а, женщины, которая участвует в родах, а, женщина приглашает с собой человека, который оказывает ей поддержку. То есть партнеров. Этим партнером может выступать муж, может выступать мама, может выступать подруга, сестра, родственница, ну, либо профессиональные партнеры, их сейчас называют доллы. Угу. Это женщина, которая допомагает? Это специально обученный специалист, имеющий либо психологическое образование, либо акушерское образование которая разбирается в физиологии родов и знает, когда что женщине нужно, в какой момент родов, когда подать, когда отойти, когда сделать массаж. На ведь массаж требовал вагитным час половим. Конечно, конечно, массаж очень облегчает. И, конечно же, не всегда женщина может самостоятельно сделать тот массаж, который З um, тою інтенсивністю, яка нужен женщине именно во время родов. Поэтому партнер в данном случае оказывает ну неоцініму поддержку будущей маме. А знаєте, от коли партнер там сестра, мама чи якась жінка, ну тут якось зрозуміла. От коли партнер чоловік для них це настільки незвичайно, тому що їхня анатомія вона ж абсолютно відрізняється від нашої, угу. і от, цікаво, що чоловік бачить. Вот вы как психолог пояснить нам, что ж перед очима у человека стоит вот в эту секунду. Что, что, что стоит, да? перед глазами мужчины стоит э, находится рожающая женщина, и при этом мужчина видит, как женщина становится мамой. Он видит не физиологическую такую сторону процесса, то есть как я обычно говорю тоже на своих занятиях. А, возле ног женщины все билеты куплены. Да? <с а <с все, а, возле ног женщины находятся специалисты, которые оценивают состояние. <с Мужчина <с находится а, в, возле плеч поддерживает женщину. При этом женщина же не всегда находится, ну, она не всегда тужится, не всегда она именно рожает ребенка. Есть длительный период схвата, когда мужчина делает массаж, опять же, массаж спины, подает водичку, помогает подняться, дойти до туалета, вернуться угу. обратно в палату. Просто моральная поддержка. Чому мужчина да, как бы фізіологічна анатомія різна, да, мужська жінська? Э, часто жінки беруть саме мужчину, саме мужа, э, тому що рядом з ним чувствують себе в найбільшій безпеці. А якщо дивіться така ситуація, що чоловік категорично проти, а жінка угу. наполягає, навіть змушує його бути поруч із нею в цей момент. Як Ви вважаєте, це правильно, коли жінка... ну, можно так сказать, и силой, або эмоциональным шантажом его так понимает mm -hmm. для себя. Ну, знакомая ситуация. Я могу сказать, что в родах не должно быть ситуации насилия. То есть, не должно быть, что женщина говорит, ты идешь со мной и находишься, потому что в результате вот именно такого морального давления мы можем слышать те самые негативные последствия, которые могут быть в последствия родов вот, потому что если женщине нужен партнер возле род во время родов, возможно имеет смысл найти не только самого близкого человека мужа, но попросить может быть тогда опять же я повторюсь партнерские роды это может быть мама, это может быть сестра, подруга ну, либо специалист. І... Угу. А чи можливо, що чоловік після споглядання, навіть не самого фізіологічного угу. процесу, а просто перебування в, в цій палаті отримати психологічну травму? Ну, я не можу сказати, що травму может быть, конечно, стрес, если партнер не підготовлюється. То тобто, есть если у мужчины есть какие-то определенные ожидания от того, Ну, что он будет видеть? Возможно, он, у него были какие-то иллюзорные представления, он идет в родах и видит, что роды, они на самом деле, идет с женщиной в роды и видит, что роды, они действительно, ну, имеют немножко другой характер. Он либо просто присутствует, либо он теряется в какой-то ситуации. И тогда это стресс. Когда человек знает, куда он идет, что ему делать, когда, в какой момент, где стать, чем помочь, как отреагировать на то или иное поведение женщины, это не будет стрессом. А теможло, выжь, что ось пересуднность на пологах, она потем якось плюны на потях человека до дружины? Такая ситуация возможна? Я могу вам сказать точно, что с, с наступлением родительства интимная жизнь э, приобретает совсем другую окраску, потому что появляется новый человек в семье, и первое время э, все внимание сосредоточено на уход за младенцем. Когда родители становятся увереннее, родители становятся покрепче, когда в, перв... в центре семьи становится не только ребенок, а отношения между мужчиной и женщиной, то ситуация может не только ну, не измениться, но, возможно, даже улучшиться в лучшую сторону, потому что у мужчины появляется больше гордости за свою женщину, больше ценности, больше уважения. І ну, любую ситуацію можна використовувати в положительному руслі. Ну а як підготувати чоловіка до партнерських пологів? Що Угу. Ну е, із того, що можна делать самостоятельно у е... У каждой женщины, у каждой семьи, у каждого мужчины есть возможность э, зайти, посмотреть определенные учебные фильмы, не просто ролики о том, как я родила за 20 секунд на заднем сиденье такси, да, фильм «Такси», Учебные ролики о партнерском взаимодействии в родах. Есть специальные курсы, есть специальные занятия, как в женских консультациях, так и в определенных школах для подготовки будущих родителей, где партнеров обучают тому, как взаимодействовать, что делать, как правильно реагировать. Обязательно нужна подготовка, потому что, когда мы начинали сегодняшнюю передачу, вы сказали, что раньше мужчины принимали роды, и это было давным-давно, когда не было такой ну, акушерской специализированной помощи. И тогда мужчины обучались. Они знали, как ведет себя женщина, ну, как минимум они росли, когда они были маленькие, они видели, что мама рожает других детей. То есть это не было уже таким большим стрессом, только тогда, когда мужчина не справлялся, он приглашал повитоку, либо семьи побогаче, они э, везли в город, земские были учреждения, где женщина рожала. Угу. А же я такие семьи, где категорично заборонено партнерский пологок с человеком? Немає? Ну, возможно, это могут быть какие-то религиозные соображения. Я так думаю, а, а, ну это точно, да. А и а вообще а... стосунки между партнерами такие, ну, дуже таки напружены. Угу. Если мы берем вот именно эмоциональный аспект, то, конечно же опять же повторюсь, не должно быть населения для кого, потому что женщина будет не рожать в данный момент, женщина будет думать о том, как стоит мужчина, так он стоит, так он реагирует, то есть она будет контролировать процесс, либо выяснять отношения с партнером во время самих родов, но не рожать. Тогда на родах а это будет негативно сказываться. А все таки, треба, чтобы была между людьми полная довіра и все таки, відчуття, не відчуття, а в процессе, а не в каких-то таких Конечно. шварках, чи чему зачем. Конечно, и тоже то, о чем я говорю всегда будущим папам, это то, что в люб... очень важно договориться между собой еще во время беременности, что вы в любой момент можете попросить друг друга выйти. Да? И либо партнер может сказать, извини, мне сложно сейчас. Я нормально бы... цес приймает. Да, нормально. да. То есть это нужно договориться заранее, дабы во время родов не было никаких обид, и потом не было обид в послеродовом периоде. Ну, а ще сьогодні б дуже хотілося поговорити про такий масштабний цікавий захід, який ви організовуєте уже п'ятий рік поспіль. Це флешмоб бодіарт на животиках. Вчора він відбувся і відбувся навіть з більшим розмахом, ніж очікувалося. Розкажіть про цей флешмоб, про його ідею і взагалі про свої враження вчорашні. Ой, я могу говорить про это очень долго. Действительно, да, вчера у нас был маленький юбилей, пятый флешмоб бодиарт на животиках. Мы его проводим два раза в год, да, то есть так чаще. И э, каждый раз хочется сделать что-то большее. Э, каждый раз хочется сделать э, интереснее, э, наполненнее, насыщеннее. И э, из того, что было вчера какая цель мероприятия во время беременности хочется у женщин закрепить и поддержать положительное эмоциональное отношение во время к беременности к предстоящему материнству хочется сделать больше подарить больше красоты больше ярких эмоций и обязательно хочется запечатлеть этот день беременности э, в самом ну, лучшем, положительном, позитивном русле. И э, какая цель флешмоба? Э, собрать как можно большее количество счастливых, здоровых беременных, как я говорю, на единицу площади подарить им положительные эмоции мамы которые улыбаются которые счастливы дети в этот момент тоже получают эмоции счастья гормоны счастья и мамы рады дети рады в семье идет улучшение взаимоотношений сфотографировали сделали фотосессию и это будет определенной страничкой в подготовке книги по ожиданию ребенка. Вітаю. А ми, до речі, Вітаю. маємо матеріали, і ми попросимо нашого режисера запустити ось ту красу, як відбувається сам процес малювання. Надзвичайно приємно. Щаслива мама і щаслива дитина відповідно вже тоді народжується. Тому, мабуть, якомога більше необхідно от, як губка вбирати в себе ось такі емоції, ось такі заходи. Розкажіть, що ж було у рамках цього флешмобу? Ми побачили, що ви розмалювали животики, але я знаю, що ви готували по повній програмі. матусь майбутніх до фотосесії. совершенно верно. В нашей программе была роспись животиков, то, что называется будерт на животиках, да, гистационный массаж, как это называется в Европе. Затем мы предложили мамам экспресс-визаж, экспресс-укладку, потому что красивый животик это да, но очень важно, чтобы сама мама была полноценно выглядела красивым. Это был завершенный образ. Мы предупреждали маму о выборе подборе одежды. И затем команда профессиональных фотографов запечатлевала это тоже важным образом. Также у нас в этот раз к нам приехали в гости кофейня, которая готовила кофе специально для будущих мам без кофеина. То есть это было такое новшество для того, чтобы мамы были в бодрости, ощущали себя полноценно, включенной в такое светское, можно сказать, мероприятие, где вход только для будущих мам и семей. Ми, до речі, теж маємо ще підбірку фото із флешмобу. І зараз ми попросимо нашого режисера показати ось цю красу цих щасливих жінок, які, які принесли з собою маленьке чудо, маленьке щастя, обмінялися оцими позитивними емоціями і. Я думаю, що оті майстри, які з ними працювали, вони вийшли теж після, після цього в такому якомусь стані певної ейфорії, тому що кажуть, що вагітні вони дарують енергію. Ви знаєте, мероприятие вийшло очень атмосферним, і э, совершенно верно. Мені сьогодні вже писали э, э, ті люди, які робили це мероприятие, о том, що... Ну, так, э, как сказала одна художница, такое ощущение, что у меня был день рождения в этот день. Э, я могу сказать, э, что, э, открою секрет, после регулярно после каждого флешмоба одна из художниц беременеет. И у нас постоянно обновляется состав. В этот раз пришла молодая мама художница. Ребенок находился в рюкзачке, э, либо передавался из рук в руки, и мама в это время расписывала животик будущей маме. И команда была очень большая, было 15-16 человек, которые расписывали животики. А самих участниц было порядка 50, 50 человек. И а, нам удалось каждой уделить максимум внимания. Каждой подарить максимум эмоций и одарить э, не только вниманием, но и подарками был розыгрыш призов э, от наших партнеров. И э, э, получилось такое, что даже э, сами э, Партнеры, те, кто делал это мероприятие, не могли не удержаться от того, чтобы сфотографироваться с будущей мамой, от того, чтобы не запечат... не могли удержаться от того, чтобы и на улице, и возле баннера, и возле разных фотозон, фотографировались. Сейчас я говорю, мы взорвем все соцсети и все информационное пространство города Херсона. Именно сами участницы. А, и очень важно было, что в этот раз приходили участницы предыдущих флешмобов. Они уже приходили с детками, некоторые стали для нас уже партнерами, делали визаж, делали э, роспись животиков. И меня очень радует долговременное сотрудничество. То есть люди, которые пришли, э, поучаствовали как будущие мамы, в дальнейшем они приходят и участвуют как партнеры вместе с нами. Это удивительно. Правда, я дуже цим горжусь. Ну, я можу тільки побажати натхнення. І, звичайно, щоб усі ваші плани в майбутньому збувалися. І м, те, що енергія примножується, кількість учасників збільшується. Хотілося б, щоб з кожним роком так і було. Нагадайте, коли наступний фестиваль раптом нас зараз дивляться матусі, у яких ще зовсім майбутні мами, у яких ще зовсім маленький животик? Тільки вчора. определили новую дату 17 сентября 2016 год. Добро пожаловать к нам, беременните на здоровье, приходите. Ну что же, мне остается нагадать, что с нами в студии сегодня была Катерина Холодняк, перинатальный психолог, инструктор с подготовкой до пологи.